Илон Маск засветился в Белом доме с большим синяком под глазом. В таком виде миллиардер пришел на прощальную пресс-конференцию, посвященную его увольнению с должности главы Департамента эффективности государственного аппарата, сообщает The Telegraph. На вопрос журналистов, как появился синяк, Маск ответил, что его ударил 5-летний сын во время игры. В то же время издание The Newsweek пишет, что разукрасил Маска не ребенок. По данным издания, министр финансов США Скотт Бессент напал на Илона в Белом доме и поставил ему синяк. Бессент назвал Маска мошенником, на что тот попробовал ответить физической силой, и завязалась драка. The Washington Post указывает подробности драки во время их апрельского спора в Белом доме. Тогда Маск и Бессент посетили овальный кабинет, чтобы выразить свои предпочтения по поводу кандидатуры исполняющего обязанности комиссара налоговой службы США. Трамп решил поддержать выбор Бессента. Схватка началась в коридоре, в ход пошла сила. Также на днях конфликт между Трампом и Маском вышел в публичную плоскость и перерос в обмен оскорблениями. Президент США назвал миллиардера безумным, а тот в ответ обвинил Трампа во лжи. Илон Маск, один за другим публикующий сообщения на X, призвал к импичменту Трампа и предложил заменить его на Джей Ди Венса. Он также подчеркнул, что пошлины Трампа приведут к рецессии во второй половине этого года. Американский миллиардер заявил, что без его поддержки Дональд Трамп проиграл бы выборы президента США. После скандала с Маском президент США был подавлен, переживая свой публичный разрыв с самым богатым человеком в мире, пишет The Washington Post. Он пытался разобраться в позиции Маска, обзванивая общих знакомых и расспрашивая, что с ним произошло. Представители Белого дома заявили газете, что обеспокоенность Трампа по поводу употребления наркотиков Маском стала одним из факторов, которые отдалили их друг от друга. В то же время Росс-СМИ пишут, что отец Илона Маска прибыл в Москву для выступления на форуме будущего 2050, организованным путинистским идеологом Дугиным.